Любые друзья, добрый вечер. Будем вечерить. Картофель меня. Домашний. Дивиться еще. Не, не, не только свиньи. Ой, ага. Свиньи на следующий неделе. Дивиться петрушку. Петрушку нашу. Уже заварилась. Переварилась. С масиняком. С Ставьте лайк, подписывайтесь. Рекомендую друзья. Сбер на Сколько с, кто может выпить? Да Картоп. С петрушкой Проварный. Как? Как? Я все так. Температура минус 2. Сейчас. Днем было 0 градусов. На ночью будет минус 6. На утро обещал. Гугл. Гугор у меня обещал. Вот так и дела. Свет есть? Что еще? Да вот. Вы через вами кто дивится, боже здоровья кто дивится. Чай, Ой. лук най, лук найди что А где лук? Не слышу Так, що вони вишили? Квічний кар, Лук уже перемож перемеж у мене пологівник. О, как не Нет, это засохло, не, слава богу. Ну, кроме булочек, вот булочки тут все пишут. Растай холодильник, нормально. О. Я не знаю, что. А фишка на минус. Все, говядин доедаем. Все, донация прошла. Перехожу на свиньи. Да, петрушка. О, зимой М -м одежда. Синий лук нашел, баш, обалдеть. Як я мог найти на дна? Сейчас. Синий, синий, просто mungkin make mmm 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 Я ж подливу взял с мяса и картошку. Все. Чистить 10-12 картошин 40-30 минут. А варится 3 минуты. Вот так. Аризона. Чего вот она, Варевная. Называется сорт Аризона. Запиши. Стебли не порезал, я побыстрее. Вот так. Я заморозил не зря. Лук угу. вот быстро ушел что-то. Я лук вот больше люблю, чем честно, но честно он такие страшные. Вообще есть страшный. А надо ее есть. каждый день. А, я? а я нет. Угу. Бир на болях будет под описанием. И, и в комментариях. Не, будет в комментариях сразу. Кто сколько может. Вот. Завод работает. Отлично. Что еще? завтра опять на праздник. Ставьте лайк, подписывайтесь, рекомендуйте. Вот. Что еще? Вот так и живы. Петрушка с картофелью это уже. Ну, с надо отрывать. Я люблю сильно-сильно, Петрусь. Сильно Прямо за нами. Чай с дробью. Подписчик до удачи. Дякую всем. Слава Украине, героям слава, слава нации. Обеска переможется к ним. До побачення, любит. Герои не умирают, герои не умирают, герои не умирает. До побачення.